Ну вот, снял двигатель, будем делать дефектацию, посмотрим, что там с ним, как он живет, как он дышит. Заглянем внутрь. В принципе, по болтам выглядит все очень красиво. Видим, да, что моторные болты никто не трогал. Это очень хорошо, хороший признак. Болты сцепления тоже чистые. Это говорит о том, что в них мало кто туда залезал. Будем открывать, будем смотреть. Цилиндр видим, что не родной. Кто-то его уже поменял. Ну, посмотрим. Ну вот результат. Проточил там пластину, которая цепляет это все. Потом поставил вот сюда одну шайбу дистанционную, чтобы не легалось. Сюда поставил одну шайбу, чтобы она не слетала. Она слетала раньше вот туда. Ну и теперь вот смотрим. А туда она едет. Вот. И обратно щелкает. И туда опять едет. После того, как бортмеханик увидел двигатель, который был на этом мопеде, который, ну, тот, что я вам показал в самом начале видео, он попросил меня поменяться. Тот движок был некомплектный, неизвестно, рабочий, нет. И дал мне вот этот мотор, предложил, с электронным зажиганием, полностью в сборе, рабочий. Ну и я и согласился. Но я думаю, на что мне водиться-то, когда есть вот такой классный моторчик. Вот это вот электронное зажигание есть у меня на канале. Обзор про него. Ну и в общем моторчик задышал, мопед забегал. Так что смотрите, как он работает, слушайте. И сейчас покажу вам совсем скоро, как он гоняет этот мопед. В моих предыдущих видео вы можете посмотреть, как этот мопед у меня появился. Я его сменял на мотоцикл. И процесс обмена заснят у меня. Так что, кому интересно, заглядывайте и узнаете, как он ко мне пришел, в каком виде он ко мне приехал. То есть мне пришлось его комплектовать. Он был не в сборе, так сказать. Некоторых деталей не хватало. Сейчас мы поднимаемся в горку, точнее я еду в горку, поэтому мопед идет тяжело. Здесь небольшой наклон. Но обратно он пойдет совсем бодрее.